Наталія Васильівна, ми з вами співпрацювали по двом процесам з приводу перерахунку пенсії для пенсіонерів, які перейшли з вислуги по віку, і так, рахуванню у зв'язку з виправленнями у трудовій книжці. Я хотіла би вас запитати про нюанси з нами. І е, як, у вас, як у нас проходила е, діяльність наша? Ось. І е, я перше питання, яке хотіла би задати, це е, яка у вас була пенсія е, до суду, і як вона облилася? Ой, ізначально пенсія у мене була всього 4 тисячі гривень, е, ну как, це була пенсія, просто була просто, як это говорять, не по возрасту, а была просто пенсия по выслуге лет. Вот мне начислено было 4000 гривен. А в каком году вы отримали пенсию по выслуге руки? А, это было где-то в семнадцатом году. А в каком году вы я... перешли на пенсию по веку? А по возрасту я перешла в двадцатом году. Понятно, что не может быть одна и та же пенсия, что по, по выслуге, что по возрасту. Поэтому начала искать пути, где бы мне как бы куда подать какой суд, документы, чтобы мне пересчитали пенсию. В нашем пенсионном фонде сказали, что все нормально, все правильно, ничего уже быть не может, но ну, как бы увеличить никто не может. Вот. И тогда я, у меня муж до этого тоже подавал документы к вам в мережу правой, право, чтобы пересчитать свою военную пенсию. Там были очень положительные результаты, мы были очень довольны, поэтому решили и по моему вопросу подать документы туда же. Вот слава богу, теперь у меня не 4000, а 6918. Как бы, ну это уже деньги а нашему региону. Запись после двух процессов судовых, так? Да, после двух да. процессов. И скажите, будь ласка, а какую сумму вы отримали забургованности после процесса по перерахунку выслуги? Это было в лютому месяце. Ну, да, там было изначально где-то около 20 тысяч. Мне вернули деньги, те, которые мне не досчитали, вот, пересчитали, и потом мне вернули около 20 тысяч, а по второму процессу еще 12 тысяч мне дополнительно пересчитали, и я получила деньги. Угу. Так что если бы не вы, я бы ничего не получила, это, это Дуже ясно. очень рады были вам допомогти. И скажите, пожалуйста, угу. сколько по часу тривали ваши судовые процессы? Ой, ну первый процесс где-то около восьми месяцев, это учитывая, что там было решение суда, потом была апелляция со стороны пенсионного фонда, это было около восьми месяцев. А другой... Да, тоже где-то около года. Тоже потому, что была апелляция, в пенсионный фонд никак не соглашался, что я достойна другой пенсии. Угу. Добре. А скажите, будь ласка, каким чином вы разумели, что ваша пенсия неправильно нарахована? Ну, как бы, я же понимаю, что не может быть пенсия одного размера по выслуге и по возрасту. Но не может она быть одного и того же количества. Правильно? Хотя бы с этого, с этого а потом я знала, что у меня много нарушений в оформлении трудовой книжки, и оставалось очень много, много оставалось стажа, который был не начислен. Вот. И поэтому как бы я понимала, что мне надо куда-то обращаться в суд, чтобы мне вернули эти все деньги, и этот стаж весь засчитали. Вот. Угу. Так, вот, а вы самостоятельно э, намагались до пенсионного фонда? Нет пенсионный фонд я самостоятельно не обращалась. Судя по тому, как у нас вот тут разговариваю с людьми, которые несколько раз пытались, у них никаких положительных результатов не было. Они все говорят, что все правильно насчитано, все никаких перерасчетов вам быть не может. Поэтому изначально я знала, что ничего я не добьюсь. Поэтому сразу к вам обратилась. А скажите, будь ласка, звідки вы я про нашу компанию? Ну, я изначально говорила, что сначала муж у меня, вот он военный, этот сначала он в интернете нашел вашу э, юридическую компанию, потом он там прочитал положительных отзывов и позвонил. И потом, когда уже результат у него был положительный, даже очень мы очень были довольны. Понятно, что больше вопросов не возникало, куда нам еще обратиться, только к вам. Заразумело. Mm -hmm. А скажите, пожалуйста, в какой вы области? Донецкая область. Донецкая. Вы співпрацювали с нами дистанционно, правильно? Ну, конечно, да. Все по телефону, все в телефонном режиме. Насколько это было комфортно для вас? О, да, для меня вообще было очень отлично. Я не ожидала, что такие ответственные работники, которые постоянно держат на связи, которые постоянно говорят о ходе процесса, которые разъясняют тебе вопросы, бесконечно звонят, объясняют, ну как бы... Мне было очень приятно с вами работать, очень было удобно. Тут вопросов никаких нет. Дякуємо. А Скажите, будь ласка, що вы порадовали іншим пенсионерам, у которых есть проблемы с нарахованием пенсии? Ну, это однозначно, я и так уже всем давно говорю. Девочки, обращайтесь в Мережу права. Там вам помогут. Абсолютно всем говорю, кого от, если разговор заходит, что кому-то нужна помощь, я всем говорю об этом. Что есть вот такие работники, вот такая есть компания, которая Очень відвідано підходять к цього вопросу. поэтому всім говорю о вас. Дякуємо. І також хотілося би додати, що якщо у пенсіонерів є проблеми з нарахуванням пенсії, неважливо які, то ми пропонуємо завжди перевірку для початку, і потім, вже, якщо виявляємо дійсно якісь значні моменти для перерахунку, тоді ми пропонуємо вже судитися. Ось і в вашому випадку ми були дуже раді вам допомогти. Тобто, проблема ваша заключалася в тому, що після виходу на пенсію по вислузі років і переходу на пенсію по віку вам неправильно застосовували показник середнього заробітку по Україні. Ось, а по виправленням в трудовій книжці пенсіонер не несе відповідальності за оформлення документів. Ось тому. Мы очень были рады отстоять ваши права в судовом mm -hmm. порядке и помочь вам пенсию. Спасибо mm, вам, Наталья Васильевна, за я была, интервью. Я была с вами знакома, очень рада, <laughs> что вы мне помогли. Конечно, огромное спасибо вашей компании, вам, сотрудникам лично. Чтобы у вас и дальше такая плодотворная работа была, труд, чтобы хорошо оплачивался. И у нас мир наступил наконец